Ваня. Ты оттуда пьешь, детка? Анечка, скажи привет. Скажи, за шерсткой надо ухаживать. Вот так мы чувствуем зиму под шерсточкой. Чтобы летом Фанечке было не жарко и хорошо, правда, Фаня? Сейчас у Фанечки период линьки. Фанечка линяет и скидывает все свое лишнее. Чтобы войти обновленной, с обновленной шубкой. И вот мы ей немножечко помогаем, чешем, чтобы она была красивой, ухоженной девочкой у нас. Вот с нее прям так и летит на упух. Вот кто спрашивал, много ли с них шерсти вперед летит. Вот примерно столько. Покажи. Вот столько. Thank you.